Добрый день. Начинаем наши очередные русские вторники. Прошлая неделя проходила в России под таким знаком двух, пожалуй, основных событий. 15 числа состоялась ежегодная прямая линия Путина, на которой он общается с народом. И всю эту неделю продолжались суды над теми молодыми, и в основном молодыми, но иногда и не очень молодыми людьми, которые были задержаны 12 июня на протестных акциях по всей России. Но большинство судов, конечно, проходило, как это ни парадоксально, в родном городе Путина, в Санкт-Петербурге. Эта прямая линия была такая, довольно сильно отличалась от всего того, что мы видели в предыдущие годы. Мало того, что в конце был поставлен вопрос, не последняя ли это прямая линия, и прямого ответа на этот вопрос мы не получили. Путин сказал, что если он и будет общаться с людьми, то это будет только прямая линия. С другой стороны, именно эта прямая линия была, знаете, такое общение завхоза с жителями или управдома, с жителями дома. Потому что ни один такой крупный политический вопрос не был затронут. Все предыдущие линии так или иначе были, что ли, такой площадкой, где Путин излагал свои основные политические взгляды и пытался объяснить те или иные шаги. В этот раз ничего подобного не было. В этот раз не было даже вот этих показных на публику попыток увольнения кого-нибудь прямо в прямом эфире. Не было даже этого. В этот раз были какие-то странные постоянные реплики. Как странно, как такое возможно. То есть было такое ощущение, что вот все те просители, а просителей было очень много, 2 600 000 звонков, там, писем, челобитных, которые поступили на эту прямую линию, но большинство из них было вот именно таких. У нас обваливается дом, у нас нет денег, у нас нет еще чего-то. И такое было ощущение, что 17 лет правления Путина, которые привели к тому, что в принципе вопрос можно решить каким-то образом, только дозвонившись на прямую линию президента, может быть, это его в конце концов начало удивлять, хотя не думаю. На самом деле, многие начали обсуждать, там был очень интересный еще момент, смс-ки, которые выводились на экран, подчас были весьма такого жесткого содержания, в том числе, когда вы наконец уйдете, и вы вообще будете решать коррупцию своих друзей и так далее. Некоторые комментаторы почему-то решили, что это уже такой состоявшийся элитный консенсус по поводу отставки Путина. Я так не считаю. Я считаю, что это очередные его такие игры. Да? То есть провокация, направленная, с одной стороны, чтобы показать, ну, у нас же демократия, посмотрите, вот даже критические замечания прямо пишут на экране. А с другой стороны, посмотреть, а вдруг кто-то из ближайшего окружения раньше времени дернется и там начнет свою избирательную кампанию. Вот можно будет и, собственно, посадить. Потому что люди все время жалуются на коррупцию, поэтому кого-то сажать надо постоянно. Поэтому, конечно, эта прямая линия оставила очень тяжелое, вот у меня оставила очень тяжелое чувство. И, безусловно, там были такие губернаторы, которые получили уже, знаете, в футбольной терминологии, если не красную, то желтую карточку точно. Когда дозванивались люди, это был и губернатор Московской области, это и губернатор Забайкальского края. Но, что характерно, в этот раз, несмотря на то, что прокуратура выехала на проверку практически сразу, пока еще не кончилась прямая линия, но губернаторы начали отвечать. Начали отвечать и говорить, что мы вообще тут ни при чем, и вообще во всем виноваты федералы. Этого тоже раньше не было. Поэтому, несмотря на то, что сегодня 99% мы можем дать на то, что
на очередной срок будет опять выдвигаться Владимир Путин, и, скорее всего, он будет избран на этот свой очередной 4-й срок. Но, тем не менее, напряженность в элитах перед этим событием все равно резко нарастает. И появившиеся слухи об отставке одного из самых долгожителей губернатора Кемеровской области Амана Тулеева, который имел у себя в области на голосованиях почти такие же результаты, как Кадыров в Чечне, это тоже такой звоночек о том, что напряжение в элитах возрастает. Оливье, а как отреагировала Европа, Запад на вот эту прямую линию Путина? Oui, alors, je pense que Я думаю, что dans ton intervention, il y a deux choses. в том, что ты Il y a сказал, les manifestations есть в одной стороне et есть il y a la демонстрации, conférence de presse. и потом есть с другой стороны есть пресс-конференции Путина. Il est vrai que les manifestations И верно, что демонстрация, ont été très très bien relayées en Occident. что на Западе проинформировали о этих демонстрациях очень хорошо. Nous en parlions avec Pierre notamment Об этом мы разговаривали с Пьером. par rapport à ce qui s'est la présentation des manifestations notamment en France sur l'échelle nationale. Как наши французские телеканалы представили демонстрации во Франции. Совсем хорошо. Donc il y a véritablement eu un impact médiatique. И действительно был такой медиатский удар. Et pour moi, c'est véritablement les manifestations sont vraiment un succès. И я считаю, что эти демонстрации это политически являются политическим успехом. Succès politique que j'aimerais quand même nuancer. Но мне хотелось там дать некоторые оценки этому. Que j'aimerais nuancer avec le manque d'organisation et d'unification de l'opposition russe. Была нехватка организации со стороны российской оппозиции. On a vu donc entre Marc Galperine et Navalny, Marc Galperine a proposé Мы видели, что Марк Галперин предлагал работать вместе, et chacun veut travailler séparément. но каждый хочет работать по-своему. Et ça, c'est véritablement le drame de l'opposition. И это является настоящей трагедией российской оппозиции. Et c'est utilisé par Poutine d'ailleurs. И Путин воспользуется этим. Et pour moi, c'est ce qui nuance un peu le succès de ces manifestations. И это дает отрицательную оценку этим демонстрациям. Alors maintenant, ce qu'il faut faire, c'est utiliser cette dynamique médiatique. Но надо воспользоваться эту динамику СМИ, pour proposer une plateforme. чтобы предлагать общую платформу. S'il n'y a pas de plateforme, s'il n'y a pas d'unité entre Khodorkovsky, Navalny et la nouvelle opposition, Если нет единства между Ходорковским, Навальным и новой оппозицией, donc ça risque de durer longtemps encore. это может длиться долго. Navalny ne sera jamais président, il ne va jamais pouvoir se présenter. Навальный не сможет стать президентом, поскольку не сможет быть кандидатом. Pour beaucoup de Russes, Khodorkovsky fait quand même partie du système, il s'est enrichi grâce à Poutine. Но что касается Ходорковского, для русских он обогатился во время благодаря этой системе в начале. Donc aucun individuellement a une chance de l'emporter. Но отдельно ни одного не имеет шанс выиграть. Et cette nouvelle opposition qui vient de naître, И это новая оппозиция, которая только что родилась, toute seule n'a pas non plus la chance de gagner. отдельно она не сможет выиграть. Donc il peut y avoir que l'unité de l'opposition et véritablement l'impératif catégorique. Вначале нужно единство оппозиции. Это во что то бы не стало. Voilà, je ne parle pas de Kasianov, je ne parle pas de Kasparov qui ne représentent malheureusement pas grand-chose. И я не говорю отдельно, например, о Каспарове, которые мало представляют. Je pense que nous aurons comme la révolution de 1917. Je pense Я думаю, что
что как в 17 году les leaders vont venir de la révolution, vont venir de la rue, vont venir du terrain. Лидеры выходят с улицы. Mais il faut préparer le terrain, il faut proposer cette plateforme. Но мы должны приготовить поле, для этого мы должны сделать эту общую платформу. Maintenant, pour la conférence de presse. Je veux dire quelque chose. Я хочу добавить по поводу платформы, по поводу объединения. Надо понимать, что вот та молодежь, которая выходила 12 июня, это, да, они вышли по призыву Навального. Но мы уже говорили, и, собственно, все, что мы считаем сейчас, это лишь подтверждает наши слова о том, что для них это был только повод. Основная причина того, что они выходят, это состоит в том, что для них в сегодняшней России нет будущего. Но для того, чтобы этот протест, такой в первую очередь эмоциональный протест, и в чем-то он похож на протест, который начинался в Украине во время студенческого Евромайдана, потому что это тоже был протест против того, что у них отняли будущего. Его уже пообещали, но отняли. В России-то еще никто ничего не обещал, его просто нет. Важно, чтобы этот протест, он был как-то институализирован. Да? И тут я соглашусь с Оливье, что нужны обязательно какие-то такие широкие площадки, в которых могут участвовать и отдельные оппозиционные движения, и отдельные гражданские активисты. И только когда начнется такая координация, в первую очередь горизонтальная координация, этот протест будет иметь шансы на победу. Если Навальный закапсулируется только в своей избирательной кампании, его будет очень легко ликвидировать как политического игрока. Обратите внимание на то, как сейчас начинает кампанию по его дискредитации Кремль. Это просто потрясающе. Вчера «Известия» опубликовали статью, на минуточку, битцевского маньяка. Человека, который убил, ему предъявили в его обвинении 48 трупов, а он говорит, что он убил более 60 человек. К нему специально в колонию для пожизненно осужденных в городе Харп, колония, которая называется «Полярная сова», специально приехали журналисты. Для чего? Чтобы иметь одну фразу, что он поддерживает Навального. Подробный рассказ о том, как он убивал свои жертвы, и вот эта фраза, которая, по большому счету, абсолютно не была в контексте этого интервью. И надо понимать, что именно так будет строиться кампания по дискредитации Навального. И этому можно противопоставить только одно – объединение на широкой платформе, не вокруг лично него, на его избирательной кампании, а для того, чтобы изменить систему. Потому что основной запрос – это смена системы. И именно над этим нужно работать. Стоит еще добавить, я так сказала вкратце, да, то, что происходит сейчас в Петербурге, это просто какой-то абсолютно за гранью реальности. Мы часто говорим, что в России происходят какие-то вещи, которые находятся далеко за гранью. Как мы помним, мы говорили, что в Петербурге было задержано 12 июня 689 человек. Из них почти, очень многие были оставлены на ночь. Административные аресты получили больше 200 человек. И там творятся просто такие истории. Например, вчера в социальных сетях писали о том, что кому-то из задержанных в одном из отделов полиции применили перцовый газ, который по вентиляции разошелся по всему отделу полиции, уже на всех административно задержанных. У кого-то начался астматический приступ, полицейские отказывались вызывать скорую помощь, потом, наконец, все-таки скорую помощь вызвали, но задержанных не отпустили, как, казалось бы, должен сделать вменяемый человек, а перевели в подвал, в котором вообще не было никаких условий, даже тех условий содержания, которые прописаны российским законодательством.
Поэтому вот те, ну, я даже не знаю сказать, назвать это ужасами или чем это назвать, но на самом деле это совершенно такое просто наплевательство на все те международные, кстати, договоры, которые подписала сама Россия в области прав человека. И мне бы очень хотелось, чтобы на эти факты обратило внимание в том числе украинское правительство. И чтобы украинское правительство тоже, как и другие мировые правительства, говорили о том, что в России ну, просто вопиющим образом нарушаются права человека. Потому что это важно. Если мы хотим объяснить, почему Россия вот так себя ведет агрессивно по отношению к Украине, очень важно подчеркивать, что и в России тоже они плюют на соблюдение прав человека. Поэтому это, собственно, то, что имманентно присуще этому режиму, то, что он делает каждый день. И про это нужно говорить все время, потому что это опасно для всего мира, вот такое наплевательское отношение к правам человека. Bon, le problème de la Russie, il est simple. Enfin, il est simple. Проблем Росії в тому, вона проста. Il n'y a pas de culture politique et de culture critique. Нет культуры, нет политической культуры и нет культуры критики власти. Même, on en parlait ce matin, le concept même de liberté, philosophiquement... Об этом мы разговаривали сегодня утром, и даже концепт свободы не развит. Pendant 70 ans, ce système, le système soviétique, в течение 70 лет во время Советского Союза détruire toute critique et toute pensée. Цель системы это было уничтожить любую критику. Donc, и мысль, любую даже философскую мысль, да. Et donc maintenant, nous avons le résultat de ce système imbécile. И сейчас вот результат этой системы. Nous avons donc une non-présence de culture politique et de critique politique. И сейчас явно нет присутствия политической критики и политической культуры. Ça fait maintenant pratiquement une génération que l'Union soviétique est tombée. Вот уже одно поколение прошло, как выпал Советский Союз. Et nous avons maintenant l'émergence d'une culture politique avec la jeunesse, notamment les étudiants qui manifestent. И сейчас, благодаря молодежи, благодаря студентам, появляется политическая культура. Et c'est pour ça, c'est très intéressant, c'est cette jeunesse qui est née après la chute de И l'URSS. очень интересно, что та молодежь, которая родилась после падения Советского Союза, n'a pas été détruite intellectuellement par l'URSS. эта молодежь, это поколение не было под влиянием Советского Союза. Elle a cet esprit critique. И у нее есть такой критическое критика, у нее есть. Donc elle ne fera pas comme ses parents, elle ne va pas supporter le système. Она не будет вести как своих родителей, она будет критиковать систему. Donc ça c'est une première analyse comme ça rapide de la manifestation. И это C'est la présence de cette jeunesse qui est un tournant. первый анализ той демонстрации, той молодежи, который был там. Qui est un tournant dans l'histoire russe depuis 70 ans. Nous avons la première génération qui n'a pas subi. Это первое явление в русской истории, первое поколение, которое не было под влиянием Советского Союза. Ça c'est important. И это очень важно. Deuxièmement, par rapport à la conférence de presse de Poutine. А потом, что касается пресс-конференции Путина. Il y a deux analyses. Есть две анализа. Il y a ton analyse, Olga, Есть анализа Ольги, qui donc où Poutine, agent KGBiste, где Путин, агент КГБ,
aurait fait une manipulation pour prouver qu'il peut recevoir des questions négatives. Bila какая-то манипуляция, чтобы доказать, что может получить вопросы от населения. Qui est une bonne théorie. Эту анализу хорошая. Et il y a une autre bonne théorie qui est la théorie d'André Pionkowski, que nous connaissons. И есть другая теория, кого? De qui la théorie de? Pionkowski. Piątkowskiego, Andrzeja Piątkowskiego. Lui dit que Piątkowski говорит, что ces questions, on les a laissées passer pour montrer à Poutine, enfin, l'établissement les a laissées passer pour montrer à Poutine qui voulait s'en débarrasser de Poutine, justement. Все эти вопросы, которые пропустили их, чтобы доказать, что можно хотим убирать Путина. Bon. Alors moi, je mets dos à dos ces deux analyses, qui sont tout à fait excellentes. Но эти две анализы, они отличные, но я хочу поставить обе спина к спину. Et je vais les mettre dans une dynamique politique. И я хочу вложить их в политической динамике. Quelle que soit l'explication de cette conférence de presse, une manipulation ou le système qui serait voté contre Poutine, Пусть любое объяснение этой пресс-конференции, та или другая, nous avons un problème au Kremlin. есть проблем в Кремле. Quelle que soit la théorie, le Kremlin est en train de perdre la main. Несмотря на любую теорию, сейчас Кремль потеряет управление. Quelle que soit la théorie qui l'emporte. Несмотря на какая анализа будет преобладать на другую. Qu'est-ce qui va se passer? Что будет? Comme dans toute crise politique d'un régime autoritaire. Когда всегда есть политический кризис в авторитарном управлении, le pouvoir va devenir de plus en plus violent. Сейчас власть использует насилие больше и больше. Les prisons vont se remplir et les opposants seront de plus en plus persécutés. Пополняются тюрьмы, преследование за оппозентами сильнее и сильнее. Jusqu'au dérapage. До последнего там... Да, это... Jusqu'au dérapage, et ce dérapage, à mon avis, viendra qu'un jour Poutine va tirer sur les manifestants. И это приведет к тому, что однажды Путин уйдет. Et il y aura dérapage. И будет какая-то ошибка. Et je pense que ça arrivera rapidement. Nous verrons ça peut-être même avant les élections de Poutine. И я думаю, что это будет скорее всего, может быть, до следующих к сожалению, выборов. я в этом смысле с тобой не согласна. Я боюсь, что это будет гораздо больше займет время. Parce qu'on est en train d'assister Почему? Потому что сейчас мы видим à une explosion exponentielle, mathématiquement exponentielle, что развивается экспоненциально, что движение будет разгоняться. Maintenant, nous sommes dans un mouvement qui se précipite. Сейчас есть разгон движения. Donc, le dérapage va avoir lieu. Je pense qu'il aura lieu avec une manifestation d'étudiants. Поэтому это случилось, по-моему, вероятно, при démonstration студентов. C'est pour ça que le Kremlin veut faire une loi pour interdire aux étudiants de manifester, parce qu'il sait que le risque est là. Поэтому Кремль сейчас намерен запрещать студентам выйти на демонстрацию. Parce que si jamais Poutine fait tirer sur des enfants, l'impact sera énorme. Потому что если Путин дам приказ расстрелять детей, там последствия будет Ну, никто не важнее. собирается расстреливать. С чего вы взяли, что кто-то будет расстреливать? Случайность, но для того, чтобы случайность произошла, как бы должно быть оружие. Если те люди, которые идут разгонять, не вооружены, такая случайность отсутствует. Поэтому я бы все-таки сказала о том, что действительно есть, действительно, как ты правильно сказал, два анализа
первый анализ, что его уже собираются там снимать, там, условно говоря, завтра, и вообще уже все договорились о том, что его хотят снимать. А второй анализ состоит в том, что никаких таких договоренностей нет, и это лишь то, что мы видим, лишь изображение того, что ситуация достаточно критична. Почему я предостерегаю от таких надежд того, что он упадет быстро? Потому что все забывают, что в 2011-2012 году, например, 12 июня 2012 года на согласованное шествие в Москве вышло 100 тысяч человек. 100. На этом шествии 12 июня 100 тысяч не было. Поэтому я просто говорю о том, что да, подъем начался. Но, во-первых, мы не понимаем скорости развития событий, пока мы не можем это предсказать. И второе, мы не знаем, каким образом будут реагировать те люди, которые выходили, на те аресты, которые произошли. Потому что это стандартная действительно история, когда путинский режим начинает сразу всех арестовывать. И по большому счету, почему больше арестов в Петербурге, чем в Москве, потому что на самом деле в Москве акция была менее значительна, чем 26 марта, поэтому там арестовывали не всех, а только тех людей, которых Кремль считает лидерами этих протестов. Да? То есть арестовали Навального, Мальцева, Гальперина и еще там Яшина. То есть тех людей, на которых показал Центр. А рядовые в основном, они не арестованы в Москве. А вот в Петербурге арестовали всех, потому что вышло слишком много по их восприятию. Но мы не знаем, как ситуация будет развиваться дальше. Я вам вот точно могу сказать, что будет думать человек после того, как он выйдет на свободу. И самое главное, о чем ты сам говорил в первой части, что так как нет платформы, так как нет координации, непонятно, что предложит тот же самый Навальный тому молодому человеку, который выйдет из-за решетки. И вот если этой дальнейшей, ну я не скажу драматургии, но понятного развития процесса не будет предложено, не факт, что вот эти, так сказать, молодые люди, которые вышли 12 июня, не уйдут обратно к себе и заниматься своими делами, да, потому что они не будут понимать, а что дальше. Вот мы вышли, мы сказали нет, дальше. Что делать дальше? Какой наш должен быть следующий шаг? И для этого нужна вот эта координация, чтобы вот этот следующий шаг предложить, и чтобы он был, самое главное, поддержан этой молодежью. Да? То есть если эта молодежь не будет сама включена в выработку этого следующего шага, да, почему я говорю все время о горизонтали, да, если она не будет погружена в выработку этого следующего шага, то он просто не получится действенным. Но это вот мне так кажется. Moi, je pense que l'impératif, je le répète, l'impératif catégorique maintenant, c'est que Я думаю, что самое главное сейчас la dynamique politique, elle est en place. Политическая динамика, она стоит. Il faudrait pas louper Не надо было промахнуть. le fait historique. Это такой исторический факт. Quand les choses vont être déclenchées et quand le dérapage aura lieu, il faut qu'une plateforme soit prête, il faut qu'un pré-programme... Когда дела начнутся, когда будет такая ошибка, платформа должна быть готова для этого. И для этого надо готовить эту платформу сейчас же. Совершенно согласна. К тому моменту, когда эта ошибка Путина, понятно, что она неизбежна, но к тому моменту, когда она произойдет, вот все институциональные вещи, платформа, программы должны быть готовы, потому что иначе мы не сможем канализировать эту ошибку, и мы не сможем реально начать процесс демократического транзита. Hier, l'Union européenne a encore reconduit pour 1 an les sanctions contre la Russie. Вчера Европейский Союз пролонгировал санкции. Санкции будут продолжать еще год. Moi, je pense que d'ici 1 an, nous allons avoir un problème. Я думаю, в течение следующего года какая-то проблема появится в России. Et c'est pour ça qu'il faut offrir une alternative. И для этого мы должны предлагать альтернативы.
Je rappelle que dans l'histoire russe, я хочу запомнить, что русская история jusqu'à l'implantation при старе или последнее время, toute transition a été préparée. Всякий перерод режим, même la prise des pouvoirs par les tsars, даже захват власти царем был приготовлен заранее. Souvent par des assassinats violents. Часто были с помощью убийств. Mais derrière, il y avait la proposition d'un programme. Но за этим был предложение какой-то программе. Comme Catherine la Grande, par exemple, qui a proposé II, la Russie, a eu l'appui de l'armée et a fait étrangler Pierre III. Она предлагала как проект для Руси, армия поддержала ее, и она убила своего мужа. C'est pareil pour Pierre le Grand, qui a fait tuer son fils pour pouvoir moderniser la Russie. Петр Великий, это было одно и то же. Все проекты модернизации должны были опираться на программу. Но вернемся, понятно, как развивается ситуация в России, понятно, что пока ничего не понятно, но мы увидим скорость этих процессов, я думаю, уже в ближайшее время. Но вернемся к ситуации во Франции, потому что Эммануэль Макрон сумел не только выиграть президентские выборы, но и выиграть парламентские выборы. И в этом смысле политическая ситуация во Франции сложилась таким очень оптимистичным, на мой взгляд, образом. И это говорит о том, что... Вот я скажу, какой для меня пример подает Макрон. Я вообще считаю, что это очень оптимистичный сценарий. Потому что это говорит о том, что в европейской стране, где, казалось бы, нам все говорили, есть партийная система, которая сложилась там, начиная там, с XVIII века, и никак иначе действовать невозможно, как в сложившейся партийной системе. И вдруг появляется, так сказать, молодой человек, который создает новую политическую силу за год. И эта политическая сила сначала побеждает на президентских выборах, а затем побеждает на парламентских выборах. То есть это говорит о том, что наличие программы, наличие желания побеждать, наличие четких ориентиров, в случае Макрона это, безусловно, проевропейский кандидат с очень четкой позицией, дает возможность даже такие достаточно быстрой динамики. И меня очень радуют вот именно показатели временные, за сколько времени можно создать проект, который победит. Но я бы хотела обратить внимание все-таки и на то, как действовал Макрон после победы. Он создал достаточно широкое коалиционное правительство с опорой на разные политические силы, в том числе и на элиту какую-то предыдущую. Да? То есть он показал, что его группа поддержки и та группа, с которой он готов работать, достаточно широкая. Именно поэтому, на мой взгляд, он начал побеждать в следующих шагах. Il y aurait beaucoup à dire sur l'élection de Macron. Можно много говорить о Макроне. Bon, résumé, c'est un succès. Вкратце, это успех. Que j'avais prévu bien avant qu'il soit élu. Я предвидел это serait président много раньше его à la fin 2016. Избрания. Et alors maintenant, le phénomène Macron est un phénomène en politique quasiment de croyance. C'est-à-dire qu'on adhère à un homme de façon totalement irrationnelle et émotionnelle. Но феномен Макрона в том, что люди поддерживают человека иррационально. Donc, ce qui rend à la fois effectivement une victoire, mais ce qui rend la victoire aussi faible. Enfin, une faiblesse. Действительно, это победа, но из-за этого победа слабая.
Parce qu'on est dans l'irrationnel, donc la chose peut se retourner rapidement. Потому что это иррационально, и это может обернуться пропасть быстро. Et ce que je crains, c'est que Я боюсь того, что l'écrasante majorité de Macron au Parlement подавляющее большинство Макрона в парламенте страны sera aussi sa faiblesse. Это будет его слабость. Et il aurait fallu un Parlement beaucoup plus équilibré. Надо было бы иметь более равновесный парламент. Pour Macron lui-même et pour le programme de Macron. И именно для Макрона и для программы Макрона. Et Macron l'a compris, c'est pour ça que Macron. И Макрон понял это, поэтому. Et parce qu'il est très, comment dire. Il ne veut pas trop fêter la victoire. Il connaît le problème. Он осознает эту проблему, и он не хочет торжествовать. Que tout peut se retourner rapidement. Он понимает, что может обернуться обратно, быстро. Mais il est certain que c'est un changement total. En France et aussi pour l'Europe. Но это верно, это поворот во Франции и для всей Европы. Maintenant, comme de toute victoire, il faut savoir ce qu'on va en faire. Но как после любой победы надо уметь дальше что делать и как делать. Et cet automne, il va y avoir la rentrée. Осенью будет avec des manifestations. Осенью будет démonstration. Et là, à mon avis, le raz-de-marée Macron va rapidement refluer. Et я думаю, что после прилива Макрон будет отлив. Et on sera dans une vision politique plus claire, moins émotionnelle, plus réaliste. И тогда политическая установка она будет яснее. Et Macron s'y prépare. И Макрон готовится к этому. Mais Macron est en train de véritablement changer la France de ce côté. Но действительно Макрон начинает изменить Францию. C'est pour ça que que ce soit l'échec ou la victoire, il faut tout le temps être très, comment dire, calme par rapport à... Пусть будет победа или поражение, надо всегда относиться спокойно к этому. Ну вот таковы были новости на этой неделе. Я думаю, что следующая неделя, несмотря на то, что началось все-таки лето, но и политическая ситуация будет становиться все более жаркой, так что приходите в следующий раз. Я думаю, что у нас темы для обсуждений никогда не закончатся. Спасибо.